They're very good at like taking their turn and then leaving. Oh my god, it's so bad. Very well behaved. Open the gate. Open the gate now. Они проверили, там как нормально живут, It is functional that they just take that. They're trying to move away. They obviously know how much they're allowed. He's kind of sad. He's like, wait for me. One's burning toast. Next one's sweet. That little one. Oh. Ой, вот и водопад. Не маленький, течет сверху аж. Горный тоже. Даже купаются. Они там стираются сразу. А, он даже с мылом моется. Красота! Мы его нашли. Посмотрите на него, какой он красивенький, какой он хорошенький, какой он величественный в этих джунглях, в этих пальмах. Шли мы до него около 1,5 часа по рельсам. Сейчас мы сделаем клевые фоточки, топовый контент для вас и пойдем обратно.
что, ребят, вот этот мост, самый знаменитый, самый популярный, который находится в Шри-Ланке. Очень красиво, на самом деле, интересно, и я рада, искренне рада, что здесь побывала. Надеюсь, что вы все тоже здесь когда-нибудь побываете и передадите мне отсюда привет. Это Малый Пикадама. От отеля мы проехали на 2 автобусах. Сейчас 500 метров нам нужно просто подняться на гору. И там будет смотровая площадка. Но было написано 500 метров. А это вот это Элла. Это Элла Рок. А это вот он. Ну, вот можно просто посмотреть, какие нам сопутствуют пейзажи. Напротив Малого Пикадама расположена гора Элла Рок. Туда добираться 2 часа в одну сторону пешком. Наверное, не в этот раз мы туда пойдем. Немножко я начинаю ненавидеть ступеньки. Мишань, ты жив? Чуть-чуть жив. Мне кажется, даже на Сигире было проще. Высота поменьше, Дим. Высота меньше. Высота меньше, раз. Мы раньше шли, не так жарко было. 2. Шел 13-й день нашего восхождения. Ну что ж, вот мы и добрались до этого абсолютно повседневного, заурядного вида. Машмет. Машмет в феврале, я бы сказал так. Вон водопад там. It's even as full there, so it's crazy. That's fucking insane. Yeah, we're going in for this. Шестой поедет. А как, Леша? Багаж, кидай багаж. Итак, нам долбасится еще 3 часа сидеть. Мест сидячих нет. Можно только стоять. Места все здесь. Самые лучшие места, они уже заняты давно.
такими барышнями, которые стоят и никого не пускают сюда на входе. В таком формате мы едем на поезд. В Нувара-Эле жили раньше английские плантаторы, у которых были здесь свои чайные плантации. Мы сейчас находимся у озера Грегори, где они любили прогуливаться, кататься на лошадях или на лодочке. Здесь припаркованы все плавучие средства. Вот такой лебединый катамаран за 2500 рупий на полчаса на двоих. Если вы хотите войти на территорию парка, то должны оплатить входной билет 200 рупий, стоимость прохода к озеру Грегори. Но если вы не захотите платить за вход, вы можете быть наказаны. По всему периметру озера вот такая колючая проволока. Озеро еще знаменито тем, что в 1898 году англичане сюда завезли радужную форель коричневого цвета. Тогда они привезли 20 особей, а сейчас этой рыбы здесь очень-очень много. Объехали парк с другой стороны. Помимо аттракционов, весьма сомнительных, помимо лошадок, которые готовы вас покатать за 1500 или даже 300 рупий в конце, больше ничего интересного мы здесь пока не видим. Также ваши детишки могут покататься на таких машинках пластмассовых, раздолбанных. Единственная красота здесь, конечно, это лошадки, которые пасутся. Они такие все симпатичненькие, ухоженные. Chai param sucit param bespermentasi. Okay, and that's a bespermentasi. Bespermentasi. It's a Durga Pantasha Portuguese. It's a Portuguese. Billy chai. Billy chai. It's a Portuguese. Da. Billy chai sucit na sunset. Adin kilogram $370. As the but is adin kilogram. But they say that is too expensive. So Billy chai sama kharashi sama daraboy. It's a Palestinian chai. It's a leafy chorney. It's a stable. It's a traditional stable. Stable. Adi right machine. Really? Billy chai. One is from the other way. It's a zillion chai. Base government tax. But the base malako base second. It's a OPI. It's a samilochi. It's a sam group leafy. Basho leafy. It's a OP. It's a orange figure. It's a sami slab chai. It's a slab. It's a BOP. It's a hundreds chai. Straight leafy. Мы идем, гуляем по плантациям чайным. Вообще здесь очень красиво. И запах такой, да? Вот чувствуешь, Лёш? Ну такой уже чай. Гордость мечтает. Не успели мы посмотреть, как собирают женщины чай. Видимо, уже все, у них рабочий день закончился. Они идут с собранными листиками. Hello. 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 Так, знаете ли, просто гуляем по полям чайным. На самом деле мы идем к тому камешку. Хотим попробовать поснимать на дроне.
Мы поехали в Амбулавава Темпл, или храм 4 религий. В этом комплексе расположены храмы 4 религий – буддизму, индуизму, христианству и исламу. Так, наш план банан – подняться на вершину вот этой башни винтовой. Погнали! Поднимаемся на вершину винтовой башни. Еще долго подниматься, только начало. Первый ярус. Вид обалденный. Так, вокруг нее можно обойти все 360 градусов. Такие маленькие проходики. Такие балкончики. Стены же видели. Все, дальше только идти снаружи. Надо быть очень стройным, чтобы здесь пройти. Вот такие узенькие лестницы пошли, и мне страшно. Hello. Ой, не пролезть. Только для стройненьких. Интересно, как мой Лешечка тут прошел. На самом деле я шучу. У меня очень стройный мужчина. А тем временем ступеньки все уже и уже. Высота все выше и выше. Ой, как мне страшно. Я ужасно боюсь высоты. Ужасно. Поэтому и в самолетах боюсь летать. Ну все, мы дошли до верха. На самом деле желающих дойти до верха, по-моему, не так много. Потому что мы здесь одни. Но вид обалденный.